Почему никто не говорит, что красивой нашу кожу делает не только уходовая косметика, но и вот эта чудо-баночка? В ней содержится целых 7 компонентов для нашей красоты и молодости, такие как цинк, гиалуроновая кислота, витамин С и другие. А все это улучшает состояние нашей кожи, волос и ногтей. И как вы уже поняли, это коллаген. Но я выбрала именно морской коллаген, потому что такой коллаген усваивается почти на 100%. Я долго выбирала и выбрала коллаген от бренда Доктор Мори. Я прочитала отзывы и поняла, что многие женщины его очень сильно рекомендуют. Я рискнула и не прогадала. Этот коллаген буквально за месяц улучшил структуру и цвет моей кожи. А ногти стали намного крепче. Я даже специально сняла покрытие, чтобы проверить это. И посмотрите, какие они красивые, даже при том, что здесь нет маникюра. Короче, я буду продолжать его пить, потому что вижу результат и вам рекомендую. А артикул на эту баночку оставила в комментариях.